Здравствуйте! Мы с вами сегодня будем делать стрекозу. Вот такую вот. Посмотрите, какая стрекоза. У нее есть ноги, крылья, хвостик, туловище, глазки, усики и вот такой носик. Для этой стрекозы нам потребуется для ножек и туловища картон, для всего остального бумага. Глаза по желанию, как хотите. Посмотрите, какие большие красивые глаза. Давайте начнем с того, что вам потребуется также еще линейка, чем рисовать, ножницы и клей. То есть все обычные предметы. Вы можете делать свою стрекозу любого цвета. Самое главное, для крылышек, для того, чтобы сделать крылышки, вам потребуется взять бумагу, по длинной стороне отчеркнуть, отмерить по 1 сантиметру и отчеркнуть такие вот полосы, чтобы у вас получилось 6 полосок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот посмотрите. Вот у меня 6 полосок для крылышек. Они у меня разного цвета. Можете вообще все разного цвета сделать. Главное, чтобы они были по 1 сантиметру. Не больше. Можно чуть-чуть уже. Если у вас есть готовые полосы для квиллинга, можете использовать их. То есть вот 6 полосок. Дальше. Для туловища, вернее для хвостика, для вот этой части хвостика вам потребуется 2 полосы по длине, тоже можно любого цвета. У меня здесь коричневый, следующий хвостик у меня будет оранжевый. 2 полосы оранжевого цвета, например. Вот 1, 2, это хвост. То есть вот у вас получается 6 полосок таких, 2 полоски таких. У меня 1 полоска только из-за того, что я уже 1 полоску склеила. Дальше. Для головы и туловища из бумаги отрезаете по короткой стороне полосу 3 сантиметра. Вот она. Посмотрите, 3 сантиметра. Это будет туловище и голова. Также вам потребуется из картона основа для туловища. Основа для туловища, берем картон. Вот, берем картон. Очерчиваем по одной стороне 2,5 сантиметра, по другой 1,5 сантиметра. 1,5 сантиметра это как хвостик. И отрезаем. То есть вот берем и прямо отрезаем. Это у нас картон. И это основа для туловища, то, что будет держать. Вот. Теперь нам потребуются ноги. Для этого берете кусок картона, складываете его пополам и рисуете вот такую вот фигуру. То есть посмотрите, какие ноги. Видите? Вот они разные стороны. Вот так вот сделаны. То есть вот взяли, и теперь надо вот то, что я белым закрасила, это тоже надо вырезать, чтобы получилось две пары ног по 3 ножки на каждой стороне. Ну вот. Не очень ровно получается, но тем не менее. Вот. Если они у вас остались соединенные, разрезаем их. То есть у вас теперь есть ноги, туловище, то есть все части. Схемы разрисовки этой у вас отдельно, дополнительно, как файлы приложены. Давайте теперь собирать все детали. Так, первым делом делаем крылья. Для того, чтобы сделать крылья, вот у нас 6 полосок. Берем первые 2 полосы, желательно одного цвета. Вот, например, я беру 2 розовые. Складываю их вместе и складываю пополам. Складываю пополам и разрезаю. У меня должно получиться 4 одинаковых кусочка. Вот, 4 одинаковых кусочка. У нас же 4 крыла. 1, 2, 3, 4. 4 одинаковых кусочка. Теперь беру все остальные крылья, все 4 полосы, складываю вместе. И вот тут, внимание,
Их надо будет разрезать не пополам. То есть эти крылья вам надо будет разрезать неравномерно. Как на схеме, посмотрите. Если вот эта половинка, да, вот она половинка, мы разрезаем не половинку, а вот так вот, чтобы одна была часть короче, другая длиннее. Вот. Теперь у нас получилось всех видов разных размеров. Вот короткая. Вот одна длинная, одна короткая, одна длинная, одна короткая и одна средняя. То есть вот у вас по 3 разного размера полоски на каждое крыло. И начинаем склеивать. Берем клей, берем самую коротенькую полоску, намазываем одну сторону, склеили. Теперь намазали следующую. Кто занимался квиллингом, те знают, как это делается. Кто не занимался, посмотрите. Теперь намазываем с этой стороны и приклеиваем, чтобы получилась вот такая петелька. И осталось еще одну приклеить такую же, то есть самую длинную. Посмотрите. Раз петелька, два петелька, три петелька. Вот одно крыло готово. Опять берем, намазываем. Раз петелька. Два петелька. Три петелька. Все делается это довольно быстро. Так, начинаем всегда с короткой. Коротенькая первая. Обязательно первая, потому что на нее мы все и наклеиваем. Подлиннее следующая. У меня получились крылья немножко разного цвета. То есть вот эти вот одинаковые. Посмотрите, у меня здесь выходит тоже, что некоторые крылья начинаются с белого, некоторые наоборот с белым внутри. Вы можете взять абсолютно любые цвета, какие вам захочется. Вот, у меня готово 4 крыла. Теперь делаем туловище. Для туловища у нас 2 полосы. Вот такие длинные. Посмотрите. Каждую из них складываем пополам. Разрезаем. Еще складываем пополам. И тоже разрезаем. И теперь из вот таких должно у вас получиться 8 штук. И теперь их тоже складываем и склеиваем вот такой вот петелькой. Вот, такими же петельками. Но я сейчас не буду клеить, у меня они есть уже готовые. То есть вот все 8 хвостиков. Дальше. Нам еще потребуются глаза. Глаза очень большие, посмотрите, какие огромные. Усики и носик. И осталось только подготовить голову и туловище. Ту полосу, которую вы сделали шириной 3 сантиметра, складываем пополам и разрезаем. Теперь одну из них, как и в предыдущем случае, как мы уже делали, складываем петелькой. Обратите внимание, петельки все должны быть кругленькие. И берем и немножко вот так вот, посмотрите, как я надрезаю или отсюда, или с плоской стороны. Надрезаю так, чтобы они были немножечко поуже. Вот так вот. Вторую же часть я склеиваю просто цилиндриком. Вот такой вот. Это голова, туловище, хвост. Теперь давайте собирать все вместе. Берем туловище, на которое будем приклеивать. Я предлагаю ноги приклеить сразу.
Посмотрите, чтобы сделать красивые ноги, вам потребуется отогнуть краешки, как бы сделать стопу. Вот она стопа. И согнуть в коленочки. Мы с вами делали много раз, всяких жучков. Мы это все умеем. То есть отгибаем стопу и сгибаем посередке где-то коленочку. Верхние части намазываем клеем, потом это будет трудно приклеить. И приклеиваем где-то вот здесь вот. Если хотите, можете приклеить в конце, когда у вас уже букашка вся будет готова, то есть вся ваша стрекоза. Я приклеиваю сейчас, потому что уже попробовала, и потом оно клеится не очень хорошо. Но обязательно в верхней части, потому что именно здесь будет туловище. Вот. Вот, это основа. Теперь берем петельки. Можно даже сделать так. Намазываем весь хвост. Вот он, прямо весь хвост. До лапок. И начинаем прикладывать. Посмотрите. Раз приложили. Следующее прикладываем на рядышком, на свободное место. 2 приложили. То есть вот с таким вот сдвигом. 3. Посмотрите, насколько сдвигается. Одну за одной. 4. Можно даже побольше сдвигать, если хотите. 5. 6. Сильно-сильно близко друг к другу не клейте, иначе у вас будет слишком много вот этих потребуется петелек. О, лапа отвалилась. Посмотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И отпала лапка. На этом этапе можно вообще лапки приклеить даже степлером, если плохо держатся. Вот. Теперь берем туловище, намазываем основание петли и приклеиваем в обратную сторону. Вот так вот. Вот это место пустое, здесь будут крылья. Вот. Теперь намазываем вот здесь вот, где голова. И намазываем у головы, там где место склейки. Вот это вот. И приклеиваем сперва к туловищу, а потом и к основанию. То есть и сюда, и сюда. Вот так вот. И здесь подклеили. И вот тут подклеили. И вот тут подклеили. Вот. У нас уже получилась почти готовая стрекоза. Осталось ей приклеить усики. Как делать усики мы тоже уже умеем. Подклеить ротик из-под низа. Ротики и усики по желанию. Хотите клейте, хотите нет. Но глаза обязательно. Посмотрите, за один край глаз намазывайте. Не надо намазывать весь глаз, потому что не будет он весь цепляться за стрекозу. Вот краешек намазали, приклеили. Опять краешек намазали. Вот он. Приклеили. Вот у нас стрекоза, пока еще без крыльев. Теперь берем крылья. Беру одно такое крыло, одно такое. Склеиваю их вместе. Вот таким вот образом. Вот. Одно крыло, одна пара крыльев, другая пара крыльев. Вот здесь, кстати, вы можете любой клей использовать, не обязательно клей-карандаш. Если у вас хороший клей ПВА, вы можете использовать и его. Единственное, только клеем ПВА немножко подольше придется подождать. Теперь намазываем эту пару крыльев клеем и приклеиваем на половинку вот сюда. Вот, чтобы еще осталось место для приклейки второго крыла. Либо же вы можете приклеивать прямо посередине, чтобы крылья склеить все вместе. Вот, раз, приклеили. И теперь туда же подклеиваем вторые два крыла. Для крыльев не берите толстую бумагу. Она плохо будет держаться. Вот. Вот посмотрите, у меня получилась еще одна стрекоза. То есть у меня теперь две красивые стрекозы.